что все идет хорошо. Это сложно, это сложно. Подписчики. Подписчики напишите, Все я подписчиков. Подписчиков. Такие французы. да? Хорошее видео. А вот это я использую. Использую. Поехали вместе. Soy elana ke el kastiyo Da, da, obožaj Si baş policija uznaje to tuk tuk tık Slušaj, ona je minja tuk Puf, puf, puf Da, alt jezu olacak Olacak mı alt Evet bugün Nastya ile beraberim. Şimdi ona kebap deneteceğim ve Türkçe Ну, Настя, что ты думаешь кебаб? Я предвкушаю. Очень интересно, но на самом деле это не только турецкое блюдо. В других народностях оно есть. Но мне хочется попробовать именно турецкий кебаб. Ну no, да, я тоже думаю, мой, мой кебаб отличный. Сейчас я покажу denediğim kebap umarım Anteplilerden bir reddiye yemem. Nastya <laughs> ile burada e, <laughs> hazırız. Kebabı hazırladım. Tuvaçış popravut. Da, mi çok ilginç. Ну давай. Приятного аппетита. Спасибо. А ты будешь пробовать? Что у тебя получилось? После тебе, да, после тебе я попробую. Yani önce kendisi denesin diyorum. Hani bir şey olursa ilk önce o gitsin ondan sonra ben denerim falan. вкусно, mm -hmm. да, знаешь, это кебаб, традиционный турецкая еда. Мы любим лягмаджун, кебаб. Из какого мяса вы его готовите? Говядина использую, потому что, знаешь, я не кушаю свинину. Да, я тоже не ем свинину, поэтому прекрасно, что у тебя сегодня говядина. М -м -м. Кебаб получился очень вкусный, это очень интересно. А есть какие-то у вас э традиционные соусы? У нас есть э, некоторые соус, например, аджика, это очень вкусно. Mm. Вот. Ну, у нас традиционный соус – это сметана, как бы, в, в России. Но аджика тоже у нас используется, но к нам она, наверное, пришла из Грузии. Mm. Ну, у нас и тоже есть, знаешь, потому что Турция, гур... грузинские... А, ну, тепло, да. Да. Я был там, э, ну, грузинские кухни мне не очень нравятся вообще. Что тебе еще нравится из... ваша кухня. Какие-то есть у тебя фавориты? Да, лахмаджун. Знаешь, лахмаджун что это? Лахмаджун это турецкая пицца. Да, очень вкусно. Очень вкусно. Ну, другой раз я söyledim. Yani sordu hani başka favori Türk yemeğim var mı dedi. Ben de lahmacunu söyledim. Bir dahaki sefere yapacağım dedim. Tabii ki yani biraz yalan söyledim. Çünkü lahmacun yapmak çok zor. Я сказал, очень сложно приготовить для мамы, потому что тесто вот сложно. Mm -hmm. Но мой папа хороший умеет mm -hmm. готовить, потому что он мастер пахлава, пахлава. Очень люблю пахлаву, это про, это любовь. Да. Ну мне не нравится, потому что когда я родился, вот когда я маленький, каждый день пахлава кушаю, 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 mm -hmm. меня делает. Ну все, вот обязательно я сейчас после этого видео пойду за пахлавой. Я очень, люблю. baklavayı işini yani dedim ki babam baklavacı dedim o hani genel olarak bu işleri iyi bilir dedim o da baklavayı çok sevdiğini söyledi ben dedim ki çocukluğumdan beri baklava yediğim için biraz e, bıkkınlık geldi dedim öyle konuştuk yani e, şimdi biraz daha yesin. şimdi kamera önünde yiyemiyor ondan sonra yeniden devam edelim sıvarım türk kahve sastya <laughs> Türk kahvesini yaptım Türk kahvesini deneyecek e, Umarım ki Türk Ну, давай. Belki ona fal bile baktırırım ya da ben ona bakarım, bilmiyorum. Birazdan ondan birkaç cümleyi Türkçe cümleyi söylemesini isteyeceğim, ondan sonra birkaç Türkiye ile alakalı soru soracağım. Mesela ülkenin Cumhurbaşkanı biliyor mu? Türkiye hakkında birkaç şey biliyor mu falan diye. Öyle yani. <laughs> Kumlu dadı mı getirmeyi unuttum, mutfaktaydı idi. Lokumu unuttum. Da var lokum. Очень люблю локум на самом деле. Знаешь, вот в Турции мы, когда мы пьём кофе, кушаем локум. Ağzı tatlansın diye lokumu da getirdim. Yani umarım beğenirsin. Daha nastoy. Сейчас я хочу от тебя просьба. У меня есть несколько турецких фразы, которые я хочу, чтобы ты Скажешь для меня, хорошо? Я попробую. Главное, знаешь, чтобы не получилось какой-то плохой фразы у меня из этого. Первая фраза. Вар улш раз. Вар улш сал. Вар ул. Вар ул. Вар улш сал. Вар. Вар улш. Уш. Улш. Олуш. Улуш сал. Сал. Сал? Да, вар улш Var, aluş, sal. Sancı var. Bu şimdi ne var? <laughs> var, aluş, sal. Sancı var. Sancılar. Geçiriyorum. Geçir. Geçiri. Geçiri. Yorum. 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 Ah, mesela ne zaman? Da, hiç Var oluş sal. Var or. Oluş. Oluş. Sal. Sal. Sancılar. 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 Oh, bu çok zor. Ну да, давай, давай. Давай еще попробуем, может быть, какую-то. Давай. А, по покороче, покороче, а то там очень много слов. Не ульми. Не. Не. Ульмиси. Олмиси. Да. Кардишим. Кардишим. Баил. Баил. Мышим. Мышим. Акью. Ай. Q. Да. Вот это отлично! На самом деле, очень на армянский похож. Там же языки делятся

her gün her gün her gün buradan buradan börek yiyorum be börek börek yiyorum yiyorum kanser kanser olmama olmama ramak kaldı ramak kaldı da o atışla <laughs> <abi. gülüyor> niye ne niye niye daha iyi niye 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 öyle öyle

Kafayı sı kafayı sı kafe hani sen kafayı ni ne diyor? Ne de var işi var sen sen k k f f y y diyor sıyırmışsın sıyırmış sıyırmış o evet sıyırmış sıyırmış Bu o suma suma şey çıkmış suma şey çıkmış aha evet o takoy sıyırmış Аллах Куртарсен kardeşim. Давай заново Аллах Куртарсен Allah. Allah kurtarsın. Kurtarsın seni. Вот грубые звуки лучше получается. Чем мягкие такие протяжные. Например, да, в нашей языке, например, э, Ой, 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 давай, Дождь. Как, как дождь будет? Дождь э, на турецком языке я муж. Я. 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 Муж. Мур. мур. Еще раз. Я мур. Это отлично. Ты уже турецкая. Ты Скоро поеду. В каком городе ты хочешь? я рассматриваю Аланию. Хочется мне посмотреть. Посоветую тебе Стамбул. Да, да, Стамбул точно. Сто процентов. Измир, Измир, да, у меня, у Измир. Это тоже посоветую мой родной город. Ну, Обязательно. посмотрим посмотрим от, ты посмотрел, откуда я а я посмотрю откуда ты ладно договорились я хочу спросить тебе некоторые фразы про Турцию например знаешь Реджеп Таиб Эрдоган а, нет знаешь? это ваш uh, какой-то наш... правитель ну может быть Наш президент президент ну правитель да, да. <laughs> слава президент на <Да>. русском забыла Эр <laughs> uh, знаешь Кемаль Ататюрк мне кажется, что это какая-то историческая личность, только я не могу, понять, ну, не могу вспомнить, кто это. Но это либо какой-то завоеватель, ну, что-то такое связанное, да? Шиндона, Кикарка Душевар, я сурджам. Меня вот так филет я сурджам. Мы калум, джам, Кстати, у тебя есть парень? Нет, нет, я сурджам. Почему? Ну, вот так сложилось. Сергей Сьогнут. Ты хочешь? Например, со мной. Ты хочешь? Через год пойдем в Турцию. Да, Мы где знакомились с тобой? Слушай, мне кажется, в каких-то сайтах знакомств, наверное. Нет? Инстаграм? Или... Тиндер? Тиндер. Я не знаю, что мы с Тиндер, да? Тиндер. Когда? Ой, я не могу тоже сказать, мы как-то обми... обми... да? обменялись парой фраз, перестали общение, и потом мы уже начали делать контент. Ну Почему потом мы не продолжались разговаривать? Не знаю. А я уезжала на очень долго, меня же не было в городе. И ты вообще сидишь в Тиндер? А, нет, нет. Где бы ты хотел побывать еще в России? Что бы ты хотел посетить? Петербург. О, oh, я скоро, кстати, планирую туда поехать. Серьезно? Да. Давай пойдем. Поехали, вместе. Пой... <laughs> я тоже хочу. <laughs> Давай завтра. <laughs> <laughs> Поехали. <laughs> Будем снимать блог. <vlog. laughs> <laughs> <laughs> вот Каждый день, каждый раз, вот, постоянно вот, вместе вот так-так-так снимаем. Да. Давай, Настя, скажи мне, пожалуйста... Что ты думаешь про турецкие мужчины? Слушай, я могу сначала увидеть внешность. Да. очень-очень красивую, привлекательную. Мне кажется, это такие очень страстные и горя горячие. То есть я? Yeah. Она, она сказала об этом, не... Все так, все так. <смех> <смех> Ты посмотрела турецкий фильм, сериал, некоторые. А, я смотрела великолепный век. Только? Только, только. А -а -а. И видела где-то нарезки каких-то. Но знаешь, я слышала, что там очень горячая, страстная любовь, эмоции, вот эти вот эмоциональные качели. Но мне это интересно, когда. Değil mi? Sanki da benzetiyor. İşte o İspanyolca aile, kavga eden, yani işte вот вот такое, sadece muhteşem yüzyılı seyretmiş. Muhteşem Yüzyıldaki o güçlü aşkları, entrikalar demek ki onların hoşuna gidiyor. Hani İspanyol dizilerini, İspanyol filmlerini alımsatmış ona o duygu yoğunluğu vesaire derken «La когда de ты посмотрела? Да да. Да, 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 «Бумажный дом». «Бумажный дом», да, «Бумажный дом». Очень мне понравился. Да, мне тоже очень нравится. Закус посмотрела? Естественно. Потом узнаешь, какой у меня, знаешь, звонок на телефоне стоит. Моя любимая <сасы> Музыка, да? Анд, а, дын, а, дын, а, дын, да. Дын, дын, а... Я... Как? «Tuyo» Андрей Горобец. Да, она the вот у меня стоит. Своя гайна кема татусы, эль касты. Да, да, уважаю. Это вот, uh, если люди хотят узнать, как звучу я, каждый же человек, это музыка. вот я звучу именно так. Ну, тебе нравится мой по-русски? Да, очень. Wow. Это, знаешь, это очень сексуально звучит. Дедим, я не беру еще бы один, дедим, гайд сексуальный, гайд мама, Спасибо. А, кстати, ты пьешь алкоголь? Очень редко, очень редко, да. А ты? Конечно, конечно, а как, какой у тебя любимый алкогольный напиток? Мой любимый э, алкоголь, вино, красное. Mm -hmm. А какой в Турции напиток, как бы, который ассоциируется с Турцией? Рак. Традиционный. — А что это? Рака не знаешь? Mm -hmm. И... Сколько градусов? 40 Как водка? Да. Ты пил водку? Да, я Рашен пил. водка, да. медведь, ушанка и балама. Знаете, у нас есть саз, э, балама, да. такой же, как, э, как балайка. Ты умеешь играть? Нет, нет. А почему? Я научусь до следующего нашего видео, я научусь. Ушанка у тебя есть? Нет, ну, а, у меня есть не здесь. Ну, медведь у тебя есть? Медведь, да, Medvedo'yu izliyordun <laughs> <Kaç> değil mi? Evet, çıkıyoruz. varmış, geceleri dolaşıyorlarmış. Gündüzden insanlar korktuğu için geceleri şey yapıyorlarmış. Ne düşünüyorsun? Мы водку. на камеру? Да. смотри, следующий раз же я тебя приглашаю к себе в гости, и будем пробовать уже русское какое-нибудь блюдо и водку. ne vodka içelim dedi. Bana dedi ki, gelecek sefer dedi, ben seni bana davet ediyorum. Orada sana bazı Rus yemeklerini yapacağım dedi ve vodka içeceğiz dedi. Ooo отлично. Ben de Seni bekliyorum dedi. Beklesin, ben de onu bekliyorum. Ee, Şimdi herkese teşekkürler. Videoyu seyreder, kanalıma abone olursanız ve kısaca desteklerinizi sunarsanız Rusya ile alakalı bu tarz içeriklerin sayısı artacaktır. Şimdilik hoşça kalın. Eee... <laughs> <laughs> şimdilik hoşça kalın. Şim, şimil, şimilik. <laughs> şimdilik. Şimdilik. Hoşça kalın. Ho hoşça. Hoşça. Kalın. Kalın. Şim, şimdilik. Da. Hoşça. <laughs> şimdilik. Şimdilik. Hoşça. Hoşça. Kalın. Каны. Бельки. Еще раз. Вместе это невозможно. Да, Надо, записывать. Шимделик. Шимделик. Ну, давай посмотрим, как Шимделик. Хошча. Хошча. О, о,